Это будет лебедка на мой внедорожник. Просто получилось, что со временем я покупал запчасти. Вот купил усиленный барабан, более толстый. Боковинки вот эти мне подвернулись. Именно с резинками. Мотор, он планировался на китайскую лебедку переделывать. Ну и в итоге, когда все уже собралось, зачем переделывать на китайскую, когда можно купить редуктор Рунва. Вот был куплен 130-й. Можно и быстрее, но у меня машина тяжелая. Поэтому мне 130-го хватит. Она будет довольно быстрая и так. И тягу не потеряет. Соберем, снимем тест.